И всем привет, друзья! Вы на канале Капучино. Сегодня мы с вами будем играть в Метель. Игра достаточно популярная. И все. Играть я в нее как-то уже играл. Я не записывал, конечно, по ней видео, потому что это мой первый в жизни канальчик. Ну, в общем, сегодня мы будем с вами играть в первую главу. Давайте начинать. Это Алан. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться. Ай, ладно, 10 раз. Это слушать я не буду. Ну что, мы берем отмычку. Я не знаю, трахнут меня сегодня Нужно или нет. выбираться отсюда. Заткнись, пожалуйста. Так, я знаю, что вот эту веревочку дергать нельзя. Это очень плачевно может сказаться на нашем состоянии. Ну что с мышкой-то? Мышки что-то стали у меня слушаться вообще ужасно. Кстати, микрофон вообще стал сегодня моим любимчиком. Я уже себе новый хотел заказывать. Черт! Что это за шум? У меня аж слух режет в наушниках. Такое нормально вообще? Ой, это мышка, а? Не пессимист. Нужно, главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, ну что, мы продолжаем. Я чуть-чуть звук подубавил, чтобы у меня слух в наушниках не херачил. Ну что, этот маньячило уже ушел. Давай. Какой я приличный мальчик. Хочу дверь закрыть. Так, насколько я помню, ключом надо заткнуть вот эту вот затыкалку. Жопу вот эту надо заткнуть. Как многие могли заметить, актив на моем канале остановился в пределах 37 просмотров. Но я веду свой канал не ради подписчиков, не ради монетизации, а просто ради прикола. Мне это нравится. Вот так вот. Такой вот я бескорыстный человек. Так, что там? Север, запад, восток, юг пароль-то, да? Значит, север. Так. 2, 7, 3, 1. 2, 7, 3, 1. 2, 7, 3, 1. Нет. Значит, не 2, 7, 3, 1, а 2. 2, 3, 7, 1. Вот, да-да-да, 2, 3, 7, 1. 2, 3, 7, 1. Опа, дверь. Открыть. Дверка. Вот, кстати, мы попадали в первую главу. И я получил маску кролика для своего маньяка. Жалко, что я это не заснял. Печально очень. Давайте обыщем ящички. О, рукоятка. Ее можно присунуть вот в эту сраку, чтобы нам дали ключик. Вы думаете, я так налегке прохожу? На самом деле мне обосраться страшно, что я сделал что-то не так. Отодвигаем эту раковину. Тут у нас есть ломик. Против лома нет приема. Что мы можем сделать ломиком? Ломиком мы можем отхерачить вот те штуки. Раз, два. Чпуньк. Календарь вешаем обратно, чтобы он ничего не заметил. Игра вышла в 2013 году. Я в 2025. Время ее заснять. Ну, я просто не хочу упускать такие хорошие игры, как Метель, Грэнни, там еще что-то. Потому что игры достаточно прикольные и интересные. Поэтому, возможно, я скоро в 25 году буду выпускать Грэнни. Поздравьте меня! Так, ну что, продолжаем. На чем я там остановился? То, что я всуну эту херобору сюда, да? Пу-пу-пу. Что сейчас делать дальше? Что делать дальше? Ну, началось. Все. Что делать дальше, никто не знает.
Где мне их взять? Инструктор, подскажи, пожалуйста. Так, винты надо отверткой отхреначивать. Тут я уже все смотрел. Так, мне тоже интересно. Так, закрой. Короче, надо было вот там вот опрокинуть. Про это мы совсем все забыли. Ну вот нам дали отвертку. Но я покажу, где надо уронить. Но это шумно. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что же? Видимо, показалось. Да, зайки, второй раз показалось за сегодняшнее видео. Все, проваливай отсюда. А я тем временем пошел в тубзик смотреть. Открыть. Вот, смотрите, мы вот эту штуку вот уронили. Нажимаете просто на нее и все. Просто мы как-то про это забыли совсем. И забыли включиться. Не трогай меня, пожалуйста. Есть часть кирки. Теперь у нас есть кирка. Пу-пу-пу. Что мы можем сделать с киркой? Мы можем сделать тут херась. И, скорее всего, там будет засов. Ну, мы, наверное, готовы уже сбегать. Что это там шумит? Рукоятку бей. Да, возьми рукоятку. Эту, как ее, побежали. Да, мышка. Дверь закрой. Так, дверь закрыл. Эту херню выключи. Да, забеги в говно вот в это. Сидим. Успели впритык. Чтобы успокоиться, потапал подсветку. А, он эту херь приволок. Ну, сейчас опять тут заткнись. Так, погоди-ка. Беседы сейчас разведет опять. Что-то здесь не так. Действительно, что же? Да показалось тебе. показалось. Ну, иди нахрен отсюда. Не мешай мне сбегать. У нас рекордное время видео. Мы очень короткое видео записываем. Дверь открыть. Так, смотрите, он нам принес болторез. Он нам нужен для вот перекусывания вот тут. Тут у нас лежит засов. А, еще надо кислоту спустить. А, в кислоте сегодня ничего нет, потому что у нас так есть все предметы. Так, дальше врубаем вот эту штуку. Главное, не залезайте в клетку, а то вас убьет током. Вот, значит, так, лифт. Ух, так. Фу, бля. Сейчас мы включим лифт, он зашумит, мы поставим засов. Нет. Что это за шум? Ставим засов. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Я уже запер заяц, если ты слепой. Так, побежали. Так, рычаг, надо рычаг ставить сначала, чтобы поднялся лифт. Но по времени мы должны успеть, У меня сердце бьется так же, как быстрее. у него. Мышку не трогаем ее. Обосраться, он сейчас придет. Нет, господи. А ну живо открывай дверь. Ну всего лишь игра, да? Угу. Ну обосраться. Ну давай, тварь такая. Забегай в этот гребаный лифт. Вы понимаете, что я хотел сказать? Другое слово, но все-таки получилось так. Чтоб меня не забанили. Ага! Где ты, черт возьми? Ломать тут так-то не надо, мы уже получили маску кролика. Но смотрите, если у вас нет маски кролика, вот здесь делаете херась и все. Будь ты проклят! Не надо так говорить. Все как меня обзовешь, все на тебя перейдет.
Так, ну что? Там сидит, короче, Адель, но Адель я еще толком проходить не умею, поэтому мы просто убегаем. О, рыбка. Это чтобы нам дали маску этот. Фух, маску вот этого, как его там, рыбака. У нас получилось сегодня такое видео. Надеюсь, оно вам понравилось. Неожиданно короткое. Но что поделать. Ну а с вами я прощаюсь. Вы были на канале Капучино. Всем удачи, всем удачного кофейка. Всем пока.